Слава Богу, братья и сестры. Вообще в самом начале, в Братской еще, когда пастор сказал, какая тема в церкви, думаю, вот слава Богу, что я услышал эту тему здесь, в Братском, наверху, а не вчера вечером, и покоя не находил себе, и ночью открыл ту Библию, которую решил для кого-то прочитать. А оказывается, для того, чтобы я ее кому-то прочитал, мне нужно где-то ее и сперва взять, потому что я ничего не принес в этот мир и ничего не вынесу отсюда. Мне нужно где-то набрать у кого-то. А если ты хочешь даяний добрых даров совершенных набрать, то есть только одно имя под небом данное человеком это Иисус. Там благодать и истина даже для отступников, даже для тех, кто когда-то был, и думает, что небо про него забыло. А у Бога ничего не выбывает. И таких свидетельств есть очень много, братья и сестры. Слава Богу. И вот там тема «Муж Божий». И вот вначале Псалом спели. «Беля Иисуса радись, и я иду тем шляхом». Знаете, Иисус когда-то Ходил так, что написано, утрудившись от, от, утрудившись от пути. Так бил ноги, что ж возле колодца Якова у города Сихар сел. Уже, уже боль в ногах, уже сел. Что ты ищешь? Какая твоя цель? Твои ноги ходили по золотым, ты был в недре Отца. Ты, ты был среди херувимов, серафимов, ангелов. Там Исаия как попал однажды туда, то на земле был пророк, туда попал, горе мне всем там горе понараздавал раздавал на земле и забыл, что сеешь, то жнешь. Предстал перед Богом, говорит, горе мне, уста нечистые. Объясни этому человеку на земле, пророку, у тебя уста нечистые. Но когда стали перед Богом, у Ева была та же реакция. Одно дело слышать слухом, а другое дело, когда очи видят. Это тоже какая-то дистанция. Это кто-то тебя довел сюда, до этого порога, и дал тебе заступить туда, и у тебя открылись очи сердца, за которые Павел просил, преклоняя колени пред Отцом Господа нашего Иисуса Христа, от Отца славы. Без Него ничего во вселенной, от Него сперва должно выйти Слово из невидимого. Тогда Христос притворяет Его видимой в жизни, в, в, в реальные факты, дела. Мы пока не увидим, не уверим, потому что у нас мечты много, и когда эти мечты еще прекрасные, нас вообще припоясать очень тяжело получается. Петр, когда попал на горе преображения, в радость. И они там так возрадовались, хорошо нам здесь быть, что забыли, что под горой девять остались. И решили там уже строиться, и кущи строить, и Илию туда спрятать, и Иисуса туда. И, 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 ну, нам же хорошо, а дальше хоть трава не расти. И я так думал всегда, а что Моисею, и Илии, и Иисусу не хватило способности Петру там сказать, помолчи, а? Надо было облаку явиться. И с облака голос только вмешался. И тогда Петр замок. Оказывается, непорочным в радости залететь в порочность еще тяжелее, чем в беде и. В горе. Потому что грех яв, явно вырнут Печет. Если ты рожденный, ты... вот она что заплакала, эта, эта девушка, которую Сережа увидел, там живет. Потому что оно вовек век пребывает, Оно, оно не спам, оно не сглаживается. Все забывается, а это слово пребывает вовек. век. Оно живо и действенно. Оно производит хотение и действия. И не по человеческому, не по мнению, а по Божьему благоволению. Там голоса безразличны, там судьба ничего не... Там Бог за этим словом наблюдает. И желание спасти. И есть такие вещи, что я бы никогда не мог додуматься, а Бог милует. Подвергнувши риску, 12 апостолов чуть не утонули в море. Ради чего? Эта страна напротив, это противники чего? Бестоватые в гробу. Да одним больше, одним меньше. Нет у Бога ни одной лишней души. Аллилуйя! Ни одной лишней души. Он готов. 99. Друзья, сегодня статистик, программ, систем столько много, друзья. Вот я благодарен Богу, что есть церквя, где говорит церквям и, и что Дух дышит где хочет. Ты его под систему, под статистику не подгонишь. Там, где Дух Господень, там свобода. Хочешь быть там, вот только туда. Там есть законы Духа и жизни. Но она, эти законы ведут в свободу сынов Божьих. Это не бардак и вседозвольность. Это высочайшая дисциплина святости. Путь вот надо дойти до конечно, Можно так находиться и, и упасть. Я был в одного товарища, они жили в такой тесненькой комнате, а потом он деньги большие заработал, домину такую построил. И говорит, наши дети не добегали до спальни. И мы, они знали, где у кого койка? Раз, рванул, и уже в койке. А то, говорит, до койки пришли с женой, нету детеныша. Вдруг в спальню, дочки нету. И говорит, ходим по, по хате ищем. Где-то попадали на дороге и... И спали. И мы поняли, что мы слишком большой дом построили. И надо больше детей, чтобы друг друга подгоняли туда. До койко-места. Потому, потому когда есть какие-то переживания, тогда есть стимул рвать вперед, чтобы кто-то другой не занял. Нам важно дойти, не набродиться, друзья. Можно столько наработаться, мозоли показать, там, рабочие руки но ты не будешь грызть мозоли зимой. Надо картошка в погребе. Надо, надо насобирать плод. Результат надо насобирать. И то, что тебе спину протянуло там, или ты там не ходишь, надо же какие-то результаты. Цель, достичь, достичь цели. Цель увещевания. Я сейчас вспомнил, когда это все запели, эти темы все сошлось. И когда я был на Кавказе, там сказал, чтобы в одно время дети ко мне проехали, дочка проехала сыном, и мы проехали в реп-центр. там был на, на, в горах поселок такой, сын когда-то добывали, потом оставили, там уже бесперспективные эти шахты были, но поселок остался с людьми, и там старушка одна была, ей было чуть больше 80 лет, и она захотела детям какой-то травы набрать такой пахучей. рододендрон называется, и он там рос на соседней скале, горе. Там видели медведей вчера. А сегодня они хотели пойти, она захотела пойти. И там вышли все, кто эту старушку знает, и говорит, вы не вздумайте с ней ходить. Вы не успеете. Посмотрели, слушай. 20 лет, там, или 21, 22, 16, не успеете, нет. Не успеете. Она успеет до темноты, а в горах очень быстро темнеет. Она успеет пойти, нарвать и вернуться, а вы не успеете. И я так задумался, думаю, наверное, надо быть рожденным для этих гор. Идея, планы, вот просчитать количество шагов, знаешь, есть еще усталость, есть еще кислородная недостаточность, есть там, там много вещей. И только пока ты не пройдешь, ты это не поймешь. Нам дано право называться и быть детьми Божьими. Так вот, назваться сегодня легко. А быть, друзья, это не после того, когда выучил наизусть. И даже знаешь, где как написано. У нас должны быть те же чувства, нам пройти желательно. Пережить вместе то же самое за Христом. И вот тут счастье, что Он с нами. И со Христом я дойду. У нас есть надежда, за которую переживает Бог. Слава Ему! Вот она успела, она смоталась и вернулась назад. И это правда, друзья, если ты хочешь подняться на гору, сперва нужно спуститься в ущелье. А потом, если хватит здоровья, оказывается, и спускаться с горы, и подниматься на гору непросто. Надо родиться. И когда ее забирают дети на зиму во Владикавказ, ее хватает неделя, максимум дней 10. Потом ее полуживую привозят обратно. Она над пропастью становится за канаты, и часа два стоит, приходит в сознание в горах. И потом говорит, если вы меня еще раз свезете, я умру. Вот она не может там жить. Она, она в горах. Друзья, мы в другой раз не понимаем, сколько бы ты ни приходил в собрание, работает только рождение свыше. Пока ты не получишь этой природы, Друзья, вы подняли руку, вы... Слушайте, любое дитё рожденное, хорошее, мальчик, девочка, наконец-то дождались. Но если его не воспитывать, у него есть все потребное, чтобы оно жило. Но если за ним не заботиться, не ухаживать, не наблюдать, у него есть такие вот годы, месяцы, положи возле хлеба, оно умрет от голоду, возле воды оно скончается от жажды. Не покидайте собрание вашего. И прислушивайтесь каждый раз, когда идете, что Дух говорит церквям. Молитесь до того, как вы сюда появитесь. И вот эти взаимоотношения с Богом, я бы очень бы хотел, чтобы нас всех застало вместе. Но испытать каждого придется. И вот тут будет зависеть все от того, какие твои взаимоскрепляющие связи с Христом. Лично твои. Как ты держишься за лозу, подвязавшись за веру Ивана? Если этот мертвый узел, то даже его, если разрубают, то ни смерть, ни ад, ни власти, ни начало не смогут отделить тебя от любви Божией. Если так себе потянул, оно там даже и не сильно затягивалось. Но лучше, друзья, Павел говорил, думаем, что вы в лучшем состоянии, хотя так и говорим. И вот я хочу прочитать в Михея 6 глава 5 стих. «Народ мой!» И восклицательный знак стоит. Бог что-то воскликнул громко, с эмоцией, с ударением. «Народ мой!» Вспомни, что замышлял волок царь Моавицкий, и что отвечал ему Валам, сын Виоров? И что происходило от Сетима до Голгал, чтобы познать тебе праведные действия Господни? Вспомни! Друзья, напоминания возбуждают нам чистый смысл. Даже если это бывают и горькие травы. Даже если это бывают какие-то вещи, которые хочется забыть, оно никак не лезет с мозгов. Послушайте, не торопитесь. Бог научит вас. Будьте чутки Духу Святому. Я понимаю, что сладкий мед лучше, чем горькие травы, от которых часто бывает изжога. Но если ты Еремия, о котором ты сегодня слышал, не извлечешь из ничтожного драгоценное, ты можешь очень долго кричать к Богу, но если ты обратишься, это к пророку, который в утробе матерней был помазан на служение, Бог говорит, покайся, измени направление мышления. Я не гружу тебя, я не прессую тебя обстоятельствами тупиковыми, бесходными. Я учу тебя, чтобы ты был моим, а не назывался. Чтобы ты мог реагировать на негативы, на зло, на проклятие не так, как все. Мне нужны те, кто пойдет, безумные ради меня, которые не станут в оппозицию, не будут думать, как шкуру спасти, а которые будут уверенно ставить стопу свою и говорить, следуй за мной, Тимофей. Я здесь ходил и вчера, и третий. Это не мне надо, это надо тебе, Тимофей. Чтобы сам Господь тебя укрепил, утвердил, усовершил и содел непоколебимым. Вспомни, что я сделал тебе от сети до Посмотри назад. Там уже пройдена большая дистанция. Там уже твоих предки жили в Египте. Там были страшные вещи в пустыне. Вы уже прошли пустыня позади. Вы дошли до Иордана. Помни, и на этом берегу Иордана Изра Израиль жил, стал станами, и, и жизнь ихняя была там не, не очень хорошая. Там кто-то подсказал, как Мавитянкам себя вести. И, и приложился к Валфегору народ Божий. И, и, и Бог это видел. Вспомни, что я сделал от Сети Мадала. Вспомни, я не оставил тебя. Вот в таком состоянии. Я что-то делал. Я не плюнул, развернулся и сказал, да ну с вами возиться, только время зря терять. Нет, там что-то было. Я не оставил тебя в сетиме. Я не вознегодовал вознагад, на твои дела. Они мне были противны. Но нашелся человек, который мог удовлетворить мои желания. И я давал, давал вам снова годы, снова месяца и снова ходил с вами, пока не довел вас до Голгала где снял с вас посрамление ваше. Это делал я, это делала моя любовь. Может, вы мало меня замечали. Вам надоела моя манна, сшедшая с себя, хлеб ангельский. В глазах негодная пища. Но в глазах моих ты, Израиль, всегда был народом Божьим. Я выводил тебя и ставил станами, когда ты не знал, что сейчас на горах кто-то совершает тебе и готовит тебе проклятие, чтобы отступило от тебя мое благословение, чтобы ты спрыткнулся, упал и потопился в своей крови. Но я закрывал рот проклинающим тебя. Я вкладывал слово Валааму, что сказать Валааку, пусть под угрозой жизни, но я Бог твой Израиль, и я вечно твою любовью тебя полюбил. Вспомни, что я сделал тебе от Сетима до Галгал. Братья и сестры, я хочу вам сегодня сказать про мужа Божьего, который шагнул из Галгала. Друзья, не просто уйти из Галгала, когда ты знаешь, что с тобою занимается Бог, отсетимо, сносит с тебя посрамление, поругание, который заливает елеем раны твои, трудится над сердцем твоим, он открывает оптику зрения сердца твоего, он стопы твои блюдет. Вы знаете, что это такое? Это куда нужно согнуться Всевышнему Святому, чтобы взять ноги мои? Никто с родных и близких никогда мне этого не делал а Он делает, Он Отец, и ближе не бывает. Ближе не бывает. И Илия понимал, что это за дистанция. Он понимал в Галгал, Галгал, -гал. вот здесь, вот здесь было обрезано все, что вышло с Египта, что накопилось в пустыне, вот те спотыкания, вот те ошибки, вот эти неудачи, вот здесь оно. Но однажды Илия услышал, что было сказано не Израилю, не Иуде, а Илии лично ему. Илия, иди в Вифиль. И Илия говорит Илисею, Бог посылает меня, два человека. И Илия знает, кто ходит с ним. Он, я должен, быть, он должен быть пророком вместо меня. Посмотрите, как в точности Илия изрекает то, что сказал ему Бог. Бог посылает меня. Елисей, ты можешь не идти. Это моя задача. Это мое направление движения. Друзья, есть Бог разрешает. Он понимает, что у тебя есть возраст. Что у тебя есть уже какие-то навыки, чувствования. Ты что-то можешь. И Он не запрещает тебе съездить туда или отдохнуть там, или побывать у тех ты способен уже эту ситуацию победить, ты способен войти и выйти Детем Божьим. А есть Бог посылает. Это когда бросаешь все. Это когда уже ничего тебя не интересует. Друзья, но с Галгала в Вифиль еще хорошее направление. В Дом Божий врата небесные. А у Илии ему открыто, Бог заберет тебя. Это непростая дистанция. Это дорога в одну сторону, без обратного маршрута. Пришел Илья в Вифиль. Нет, в Ерехон. Я думаю, ну, с Вифиля в Ерехон идти перед тем, как ты будешь взят, это очень непросто. Он был человек, подобный нам. Друзья, у Илии был однажды маршрут. 40 дней и ночей. Через пустыню. К горе Божией и Хариву. После сильнейшей евангелизации и величайшего успеха, когда огонь упал с неба, казалось бы, уже такую печать получить с небес на твое посланничество. И вдруг он просит смерти. Друзья, те, кто служит тому, кто жизнь, понимают значение слова смерть. Они не так. Ой, жить не хочу. Ой, все надоело. Я так измучился или так измучилась. Они этими словами не бросаются. И Бог видел, что если Илия лег под кустом, он не встанет. Даже он не среагирует на служение ангелов. Пришел ангел, накормил, напоил. Илия покушал, поблагодарил и лег, уснул снова. Возвращается, ешь, путь тебе далекий. Илия прошел к горе Божией Хариву, и потом свою дорогу и обратно. Я думаю, что на этой дистанции уходят планы человеческие, рассуждения, размышления, а там остается только одно, что сказал Бог, да будет воля Твоя, не как я хочу. Мне эти изавели с ахавами, уже их девать некуда. А Бог говорит, вернись назад. Той же дорогой. И когда Илия и шел из Галгала, да, я знаю, что здесь сделал Бог. Это в памяти живет, оно не сглаживается. Я знаю все от Сетима до Галгал. Но ты мне сказал, из Галгала в Вифиль. А с Вифиля в Ерихон. А с Ерехона к Иордану. И везде меня, Елисей, ты можешь остаться. Зашли за Иордан. И за Иорданом, наконец-то, дошел Илия до цели. И пересеклись на одном, на одном из земных перекрестков с колесницей Израиля и конницей его. Хорошо нам здесь быть, друзья. Но каждому из нас нужно не просто утомиться от пути, а дойти до цели, до единства Духа, до союза мира, в меру полного возраста Христова, доколе в нас не отобразится Господь. Я пожелаю вам обильных Божьих благословений. Бог напомнит каждому из нас, что мы не свои, и Он имеет право провести тебя по любому пути, на котором сперва шокируешься, как я сюда попал. Потом начинаешь вспоминать, это мне за то, за другое. Потом начинаешь видеть, не, я все-таки живой, а кем я дышу, двигаюсь и существую, а не со мною Господь. И потом, когда ты понимаешь, что Он ведет по тому пути, по которому тебе должно идти, должно, это не нам, это только тебе. Ты приходишь в тот покой. И когда этот путь начинаешь, начинает тебя не шокировать, а нравится. А потом ты его любишь. Потому что на этом пути дух говорит ясно. Когда хаос двоящихся мыслей улетает, когда огонь печет, жирноват, давят. Но ты живой не потому, что у тебя есть способность а потому что Искупитель твой жив. Твои связи с Ним становятся очень крепкие, где никто не сможет их разрушить. Дойдите, да будьте успешны, и пусть Бог благословит вас всякими даяниями добрыми, тарами, мудростью, способностью, пройти всякую дистанцию, чтобы у вас отобразился Христос, чтобы вы вышли победителями, чтобы однажды, подвязавшись за веру евангельскую, и здесь, и в вечности вы прославили Бога, который достоин славы. Аминь.